Раутвасер Армен Гарегинович, обращение уважаемым зрителям, кто следит за моими обращениями. Обращаю на ваше внимание судебное заседание 17 января 2023 года в Октябрьском районном суде Санкт-Петербурга, дело номер 2А 470-2023, судья Николаева Елена Владимировна. Это не судебное заседание, это судилище, профанация, извращение деятельности правосудия. Уважаемые зрители, 46 минут, немножко долго, но интересно. Прошу посмотреть, прослушать, вернее, 46 минут беспредела, который творилось 17 января 2023 года, судья Николаева Елена Владимировна. С уважением, Раутвасер А.Г. Здравствуйте. А вы кто? Пойдите, пожалуйста, пока в коридоре. Пригласим слушателей. Вы расписались? Да. А вы? Спасибо большое. Добрый день. Пожалуйста, там бланжер на лавочку положить на положить дела. Да, и пригласить слушателя, разойди его туда, прошу. Могу дать ключи. Добрый день. Давайте, да, болею, поэтому. Да, нет, хорошо. Давайте я там сяду. Да? Давайте я туда пересяду. Не сложно. Ну, я болею, она... После болезни я не хочу заболеть. Да. Я давайте туда пересяду. Не, я сяду. Вы можете участвовать в заседании? Да. Ну, не знаю, болею. Температура, грипп. Ну, ничего страшного. Ну, не приходите, можешь вызвать. Подвергать вас опасности. Хотите, отложите его за ним. Ну, у вас когда настроение доказать, что вы боитесь. Ну, у меня много есть когда-то. Так, значит, были поданы письменные замечания на протокол судебного заседания. Они были отклонены. Вы не дайте, пожалуйста, расписать. Сейчас получим вам копию определения об отклонении замечаний на протокол судебного заседания. И начнем судебное заседание. Всем по службам. Определение от 16 января 2023 года. От 16 января? Да, 23 года. Вам? Печать первого вы сможете поставить в канцелярию. Все,
Все. Судебное заседание по административному делу. Так, его новый номер. 2А 470 2023 года объявляется открытым административное исковое заявление Гончаровой. В заседании присутствует представитель Гончарова, адвокат. Ваши данные не изменились? Нет. Спасибо. Присаживайтесь. Представитель административного ответчика ГУ ФССП России по городу Санкт-Петербургу и Кашина, Нет, только да. Даша, наши изменились, заинтересованные лицо также данные не изменились. Объявляется вам состав суда, слушается судью Октябрьского районного суда Санкт-Петербурга Николаева, секретарю Виноградова, помощник судьи Рамзина, отвод состава суда, помощнику судьи секретарю. Нет. Есть. Пожалуйста. Суду есть отвод. И, уважаемый суд, я по части 5 статьи 11 КСР аудиозапись делаю судебного заседания на сам смартфон GLM9. Дело номер 2А 470-2023. Заявление об отводе судьи. В производстве У вас акция... письменно? Я хочу озвучить, уважаемый суд. Это мое письменно право. подготовлен отвод? В производстве Октябрьского районного Я суда слышу, Санкт-Петербурга лицо. находится, да. У вас письменно подготовлено? Письменно я хочу озвучить. Право имею У вас я. есть копия для сторон? Копия для сторон надо? Да. Мне сказали, не надо. Нет, я вас спрашиваю, у вас есть копия для сторон? Копия для сторон нет. Покажите, пожалуйста. В производстве Октябрьского районного суда Санкт-Петербурга находится административное дело номер 2А 470 2023 по административному иску Гончарова ЕС о признании незаконным постановления заместителя руководителя ГУФ ССП России по Санкт-Петербургу, старший лейтенанта внутренней службы Кашиника А. Раутвасер Армен Гарагинович считает, что судья Николаева ЕВ не может рассматривать настоящее административное дело, поскольку имеются реальные обстоятельства, вызывающие сомнения в объективности и беспристрастности судьи Николаева ЕВ, что в силу статьи 31 КСРФ является основанием для отвода, и судья Николаева ЕВ подлежит отводу по следующим основаниям. В соответствии со статьей 31 Вы КСРФ нарушаете порядок судебного заседания. Покиньте зал. Гончарова. Покиньте зал. Продолжайте. в соответствии со статьей 31 КСРФ отвод судьи, часть 1. Судья не может участвовать в рассмотрении административного дела и подлежит отводу, если он, пункт 4, лично, прямо или косвенно заинтересован в исходе административного дела. В соответствии со статьей 9 Кодекса судейской этики объективность и беспристрастность судьи является обязательным условием надлежащего осуществления правосудия. Судья при исполнении своих полномочий и внеслужебных отношений должен способствовать поддержанию уверенности общества и участников процесса в объективности и беспристрастности судьи. И судья Николаева Елена Владимировна, не обращая внимания на заявление Раутвасера АГ, неоднократно нарушила его процессуальные права на беспристрастное правосудие и соблюдение конституционных прав и свобод Раутвасера, как участников процесса. Вела судебное заседание с нарушением законодательства РФ, не обеспечила истребования письменных доказательств из Палеостровского ФССП Красногвардейского района Санкт-Петербурга, приняв решение об истребовании исполнительного производства номер 92 830 21 78 006 ИП в полном объеме, судья Николаевна ЕВ так и не приняла меры для реализации своего решения.
При этом приняли от административного ответчика частично документы исполнительного производства, не огласив сторон процесса. При этом в письменном протоколе судебного заседания от 26.12.2022 года указано: опозревается копии материалов исполнительного производства номер 92 830 21 78 006 ИП. И на следующей строчке суд определил приобщить к материалам дела копии материалов исполнительного производства, в то время как, согласно расшифровке, никакого оглашения материалов исполнительного производства не имело места, поскольку 2 минуты 15 секунд аудиопротокола судебного заседания. Чем отличается слово «обозревается» от слова «оглашается», вы знаете? Вы не огласили, мы не видели никакие документы, вы предоставили. Еще раз, вы скажите мне, чем отличается слово «обозревается» от слова «оглашается»? Обозревается, вот вы меня говорите, дайте копию, а мы тоже не видели, что там. Еще раз, слово «обозревается» и слово «оглашается» чем отличается? Уважаемый суд. Уважаемое заинтересованное лицо, ответьте, пожалуйста, на мой вопрос. Огласить это Я сказать. уточняю ваше заявление. Да. Что такое слово «обозревается»? Обозревается, когда показывают. Кому? Участникам там. Зафиксировано было в протоколе, что обозревается суду. Мы не видели ничего. Вы Что не передали? видели, правильно, вы не Да. видели, обозревалось суду. Суду обозревалось. А кем же обозревалось? А я даю заявление, мне не дают ознакомиться. Вам не уважаемый дают. суд. Я поэтому Потому что сейчас страна читаю исполнительного дальше. производства. Хорошо. Что Судья, в такое слово прошлом «оглашается»? предварительном слушании на... Да. Что такое слово «оглашается»? Слушаю вас. Что вы Оглашается. понимаете под словом «оглашается»? Оглашается, говорится. Что еще раз? Говорится. Огласить, да, А сказать. что такое «обозревается»? Показать. Кому? Обозревается. Кем обозревается? И что обозревается? Судья Это обозревает. единственное основание для отвода? Нет. Слушаем вас дальше. Да. В прошлом предварительном слушании на представителя административного ответчика была возложена обязанность предоставить материалы ИП. Материалы приобщаются к материалам дела. Как следует из вышеизложенного факта, письменный протокол судебного заседания от 26.12.2022 года содержит указания на процессуальные действия обозрения копий материалов исполнительного производства 92 830 21 78 006, которого не было, что подтверждает аудиозапись судебного заседания от 26.12.2022 года. То есть по указанию судьи секретарь судебного заседания внесла в протокол процессуальные действия, которые отсутствовали в судебном заседании, и которые направлены на исследование письменных доказательств по делу и установление существенных обстоятельств, в том числе истины по делу. При этом хотелось указать на тот факт, что судья Николаева Е. Раутвассер АГ был лишен довольно длительный промежуток времени ознакомления с материалом административного дела, что в свою очередь лишил Раутвассера как заинтересованного лица ознакомиться с материалами административного дела номер 2А 4778/2022, что не дает возможности в полной мере определить как состав документов по исполнительному производству, так и подтвердить сам факт, что суду было предоставлено в копиях именно исполнительное производство в отношении Раутвассера АГ, в рамках которого имелось незаконные действия и бездействие судебных приставов-исполнителей, незаконность которой была установлена постановлением административного ответчика, который является предметом спора. После судебного заседания 26.12.2022 года административное дело до 16 января так и не было предоставлено для ознакомления. Заявление на ознакомление с материалом дела было подано на имя суда 26.12.2022 года. Уточняющий вопрос.
У нас в канцелярии проводится имеется свободный доступ без заявлений. Для Я заявления был с в материалами. канцелярии, и 9 и 11 сказали материалу судьи, они не сдали в канцелярию, закрыто 16-го придут, вам позвонят. И мне никто не звонил, и мне не дали ознакомиться, уважаемый суд. Я и 9 был, и 11 подал повторное заявление об ознакомлении. О чем имеется отметка в соответствующем Что? журнале. Дело было сдано в канцелярию. А они мне говорили, ничего не сдано. Я 11-го повторное написал заявление ознакомиться. Приходите Поднялся на сюда, на двери У вас написано. всё? Нет. После судебного заседания 14-26-12-22 года административное дело до 16 января так и не было предоставлено для ознакомления. Заявление на ознакомление с материалом дела было подано. Основания для отвода вы назовете, это процессуальные нарушения, которые вы считаете нарушениями. Основания Уважаемый для суд, отвода разрешите мне озвучить свою, я мотивирую, части 2 статьи 36, я мотивирую свой отвод. Прервать. Это подано по закону. Вы Да. назовите основания для отвода. Я сейчас по очереди иду, сейчас скажу, уважаемый суд, я не знаю, почему вы не хотите, я имею право озвучить свое, мотивировать свой А отвод. я имею право вас остановить. Уважаемый суд, я Еще отвод раз основания мотивирую, для отвода если вас... назовите. Я до конца почитаю, уважаемый суд, прошу дать возможность, потому что здесь много чего, я сразу в 2 словах не могу сказать. Еще раз обращаю ваше внимание, что те нарушения, которые Если- вы считаете нарушениями, вы вправе изложить на окончательный судебный акт. Назовите основания для отвода. Оснований? Много оснований. Не один, много. Пункты, часть статьи назовите и все. Нет, я буду озвучить. Только сейчас у статьи нет, я хочу озвучить. То есть судья Николаева Е.В., действуя незаконно в нарушении нормы КАС РФ, не предоставили Раутвассеру возможность своевременного ознакомления с материалами дела. Я вам говорю, что сейчас рассматривается основания для отвода. Все эти доводы, которые вы излагаете, вы вправе изложить на окончательный судебный акт. Будьте любезны, назовите основания для отвода. Уважаемый суд, Это процессуальные Здесь много. нарушения, которые вы считаете нарушениями. Будьте любезны, назовите основания для отвода, которые прописаны в законе. согласно части статьи 63 Кодекса административного суда производства Российской Федерации, в целях правильного разрешения административного дела, суд вправе истребовать доказательства по ходатайству лиц, участвующих в деле, или по своей инициативе копии документов, полученных судом, направляются им, участвующих в деле, если у них этих документов отсутствует. Принимая во внимание тот факт, что стороне административного ответчика не может быть предоставлено исполнительное производство 92-830 ИП в полном объеме, поскольку для проверки жалобы исполнительного производства было предоставлено частично. Суд не принял никаких действий, направленных на реализацию своего решения, как требования письменных документов, так и факту явки суд лиц, признанных судом обязательным. Согласно письменному протоколу судебного заседания 09.11.2022 года Октябрьский районный суд Санкт-Петербурга определил привлечь к участию в деле в качестве заинтересованных лиц Романовну О.Н. и Дзилягину Л.Н. обязать предоставить все материалы ИП в суд, отложить предварительное судебное заседание на 26.12.2022 года. Ни Романовна, ни Дзилягина 26.12.2022 года так и не явились в судебное заседание и, соответственно, не предоставили материалы исполнительного производства. Заинтересованное лицо Раутвассер указывает на повторное уклонение как от явки суда 17.01.2022 года судебного пристава исполнителя Романовной О.Н. и начальника Полиостровского отдела Дзилягина Л.Э. так и не предоставили документы, являющиеся доказательством по делу.
Заинтересованность суда явно прослеживается в действиях судьи Николаевой, которая в судебном заседании приняла решение привлечь в качестве заинтересованных лиц сотрудников ФСС Павлоостровского отдела по Красногвардейскому району Санкт-Петербурга, обязав предоставить в полном объеме исполнительного производства. Однако суд так и не обеспечил явку указанных сотрудников суда. Данное выявление нарушения судьи Николаевой Е.В. норма права говорят о несоблюдении судом законодательства РФ при отправлении правосудия и влекут за собой недоверие со стороны Раутвассера АГ действиям судьи Николаевой Е.В. В соответствии с пунктом 2 статьи 3 Закона РФ от 26 июня 1992 года номер 31-21-1 о статусе судей в Российской Федерации, судья при исполнении своих полномочий, а также во внеслужебных отношениях должен избегать всего, что могло бы умалить авторитет судебной власти, достоинство судьи или вызвать сомнения его объективности, справедливости и беспристрастности. В случае возникновения конфликта интересов судья, участвующий в производстве по делу, обязан заявить самоотвод или поставить в известность участников процесса о сложившейся ситуации. Судья при исполнении своих полномочий и внеслужебных отношений должен способствовать поддержанию уверенности общества и участников процесса в объективности и беспристрастности судьи. Перечислять там нормы права не надо, оглашать их. Будьте любезны, назовите основания. Суд должен быть беспристрастным с объективной точки зрения, то есть обеспечить заканчиваю уже, уважаемый суд. Исключение всякого закона сомнений в этом отношении. В связи с неоднократным нарушением требований закона, определяющих тенденциозность суда при рассмотрении данного дела, Раутвассер АГ не доверяет суду. На основании вышеизложенного, руководствуясь статьями 31-35 КС РФ, прошу: первое. Удовлетворить отвод на судью Николаеву Е.В. и отвести судью Октябрьского районного суда Санкт-Петербурга Николаеву Елену Владимировну от рассмотрения административного дела номер 2А 470-2023. Второе. Передать административное дело номер 2А 470-2023 на рассмотрение другому судье Октябрьского районного суда Санкт-Петербурга. 17 января 2022 года, подпись Раутвассер. Не подходите мне, что вы принесете? Вам да. Это что? Когда ты сможешь заявить? Ты заявление оттуда. После что с ним делать? Приобщить к материалу дела. Вот другое дело, Да. принесете неизвестно что. Да, что вы? Пожалуйста, мнение представителя административного лица. Вы знаете, я даже не услышал четких норм закона, сформулированных, в чем именно суд заинтересован в исходе в том или ином данного дела. Поэтому я возражаю против Спасибо. удовлетворения. Удовлетворяем, уважаемый суд, поддерживаем довод истца, что ни одна норма права не нарушена и четко позиция не сформирована. Спасибо, что я следующий
Октябрьский район Санкт-Петербурга в составе председательствующего судьи Николаева Виноградова рассмотрел в том судебном заседании заявление заинтересованного лица об отводе председательствующего судьи Николаева установил судебное заседание заинтересованного лица заявил отвод председательствующему судьи Николаева, ставшись наличие сомнений беспристрастности и объективности председательствующей судьи наличие нарушений, допущенных судом, заявление об отводе по иным основаниям не поступило. Учитывая, что заявленные основания для отвода не подпадают под перечень оснований для отвода судьи, предусмотрено статьями 37-32 КАС РФ, в связи с чем основания для отвода не имеется на основании изложенного и руководство статьями 37-32-35 КАС РФ суд определил удовлетворение заявления об отводе председательствующего судьи Николаева отказать в разборе судебного в составе суда. Присаживайтесь, пожалуйста. Там кто явился Гончарова? Да. Попросите, пожалуйста. Вам пока разъясняются процессуальные права, не изложены в подписке, пожалуйста, можете ознакомиться. Нельзя опаздывать на судебное заседание, передайте, пожалуйста, паспорт, проведите своему представителю здесь. В зал судебного заседания явился административный истец, паспорт быстрее, пожалуйста. Вы же там сидели, почему не приготовили ничего? Проходите. Данные ваши не изменились с прошлого процесса? Вам объявляется состав, дело слушается судьей Октябрьского района Санкт-Петербурга Николаева, изменить протокола, автор протокола, секретарь Виноградова, помощник судьи Карамзина, у вас отводы имеется? Нет. Процессуальные права, пожалуйста, с подпиской на подписи разъясняйте вам процессуальные права. Подпись, расшифровка данных. Со стороны самих какие-то ходатайства слушаю вас? Нет. Со стороны ответчика, пожалуйста. Нет, пожалуйста. Со стороны заинтересованного лица. Возражение есть у меня на административный иск. Прошу постановление Кашиной ТА оставить Что в у вас силе. есть, не слышу? Возражение на административный Вот, иск. возражать не надо сейчас, ставить ходатайство. Не, я даю вам. Передавайте. Не, я вот сторонам, да, вам передаю. Да, да. Тут только возражение или что еще? Возражение, да. Пока И еще... оригиналы на обозрение. Нет, что вы мне еще передаете? Сейчас я буду вынуждена вызвать пристав. Вы что, какие-то документы мне еще передаете? Вы должны оглашать, что вы передаете. Вы извиняюсь. Что передаете еще? Да, это, да. Что мировое соглашение от 06 декабря 2018 года на 2 листах, доверенность на Лисяка Матвея Леонидовича на 3 листах, определение Красногвардейского районного суда от 20 декабря 2018 года по делу номер 244-89-18 на 2 листах, обращение Гончаровой Евгении Сергеевне, поступившей по электронному виде номер 20.01.2021 344 Красногвардейский районный суд Санкт-Петербурга. Разъяснение начальника 2-го отделения Коваленко МГ о том, что для снятия регистрационного учета нужен решение суда. 1 лист.
Потом обращение Гончарова ЕС, Красногвардейский районный суд, поступило в электронном виде 15.03.2021 года, номер 2487. И отказ начальника второго отделения ОВМ УМВД по Красногвардейскому району Санкт-Петербурга Коваленко МГ от 28 января 2021 года. Можно? Да, давайте. Пожалуйста, слушаем сторону И вот листа, возможность это самое, приобщения это документов. оригинал его журналиста? Смотрите, Это вам. сюда. Ну, отлично. На усмотрение суда. Нет, передайте вам. мне, передайте мне, пожалуйста, возьмите все в руки, передайте мне пакет документов, которые... Нет, возьмите все в руки. Тот, который вы огласили, сложить по порядку, как вы огласили. Нет, не у меня это дело, возьмите, пожалуйста. Просто для суда суд удовлетворяет, когда суд приобщает документы. Разрешение ставится после рассмотрения дела заинтересованные лица, приставы и краши. И вот это, уважаемый суд, извиняюсь, одно 9 апреля 20 жалоба Палеостровского. Возражений нету? Также приобщено. Так. Давайте, все у вас? Нет, еще есть. Сейчас. Нет. Так, мировое соглашение, определение. Это. Пожалуйста. Ага. Какие еще у вас порядки? А вот оригиналы надо? Обозрение, уважаемый суд. Давайте. Пожалуйста. Будет образоваться, когда оглашаться материалы. Когда будут оглашаться материалы дела, тогда будем обозревать. Ходатайство есть, уважаемый суд. Слушаем. Ходатайство есть о приобщении письменных доказательств по делу. Слушаем вас. Ага. Прошу приобщить У вас материалы письменное ходатайство? письменно. Передайте сторонам. Да. Это вам. Это суду. Пожалуйста. Еще ходатайства какие-то есть у вас? Сейчас я вам скажу письменные доказательства. Здесь определение Еще какие-то красного. ходатайства, кроме этого, есть у вас? Есть. Какие? Я это закончу, потом Нет, скажу, кроме да? этого, какие-то ходатайства Я есть? хочу озвучить, что даю. Я вам делаю замечание за нарушение порядка судебного заседания. Какие-то еще ходатайства у вас есть? Есть, кроме этого? да. Об Будьте отношении. любезны, пожалуйста, вручите суду и сторонам, чтобы мы могли ознакомиться. Да. Заранее, чтобы не будет сюрпризом это было. Будьте любезны, передайте суду и сторонам. Суду. Спасибо. Это пристав. Еще есть. Пока присядьте, давайте сейчас ознакомимся с текстами ходатайств. Пожалуйста, относительно возможности приобщения документов. Возражения есть у лица? Сейчас, секунду. Я на самом деле к рассматриваемому административному иску на сегодняшний день, я не понимаю, как имеет отношение в качестве доказательства апелляционное определение Санкт-Петербургского городского суда и определение Красногвардейского 19 года. Я возражаю, я считаю, что никак это не связано. Имея мировое соглашение, да, текст мирового соглашения, он подтверждает факт, что оно было заключено и что оно содержалось. А дальнейшие частные жалобы, апелляционные, кассационные отношения не имеют к делу, поскольку мировое соглашение вступило в законную силу. Спасибо. Юстиция поддерживает? Ключик, пожалуйста, слушаем. Да, уважаемый суд, мы считаем, что не имеет места принятия данных ходатайств, так как это другой предмет спора. Спасибо, суд определяет ходатайство заинтересованного лица, приобщает документы. Относительно отложения слушания дела, пожалуйста, суд. Сейчас я не успел прочитать на основании чего. Ознакомление с материалом, составление юридической позиции и подготовка к принятию.
Ну, усмотрение суда. Я не знаю, мы уже какой раз встречаемся. Я не знаю, почему заинтересованное лицо не смогло или не смогло ознакомиться. Ну, усмотрение Ну, суда. спасибо. Только дело затягивается, на мой взгляд. Да, просим удовлетворить количество ходатайств об отложении, для того, что очень много документов представлено, и нам необходимо их изучить. Очень сложно. Вы поддерживаете как раз? Да. В связи с чем еще раз? Очень много ходатайств представлено со стороны заинтересованного лица. Хотелось бы их изучить и возражения на Вы что административные. заявляете? Да. Хотите дополнить? Ну, не то, что дополнить. Я так понял, что сейчас, заявляя ходатайство, вас просил приобщить содержание мирового соглашения, представленных документов. Если можно будет после рассмотрения данного ходатайства мне сравнить, то ли представлено, потому что копию... Ну, у нас есть оригинал. У меня тоже оригинал. Можете посмотреть оригинал, смотрите. А мой, чтобы не потерялось. Несколько раз просто оно переписывалось, и чтобы это было окончательно. Уважаемый суд, это оригинал не надо? Вот это определение суда, нет? Ну, усмотрение Суд удостоверяет копии, которые были представлены административным мирового соглашения. Определение от 20 декабря 2017 года. А будете любезны, пожалуйста, потише разговаривать? Слышите меня? Я молчу уже. Мгм. И текст жалобы. Возвращаются документы заинтересованного лица. Значит, суд определил удовлетворение ходатайства заинтересованного лица, суд отказывает А в чем? в отложении слушания дела, поскольку не усматривается. А у меня ходатайство при общении было. Я уже разрешила удовлетворить. Оба, да, вот это Я определение. ходатайство об приобщении уже удовлетворила. Вы что, не слышали, что ли? Я обозревала оригиналы, поэтому... Я еще раз говорю, что оригиналы вы можете принести Ага. при оглашении материалов дела. Мы ничего не оглашаем еще. Я же вас на стадии отвода спросила, вы понимаете разницу между словом огласить Я и думаю, обозревать? сейчас надо... Сядьте! Суд определил отказать удовлетворение ходатайства об отложении заинтересованного лица, при этом суд полагает необходимым выдать ходатайство ответчика для ознакомления с материалами. Еще раз есть прошу ходатайство. внимание заинтересованного лица, что вы являетесь стороной исполнительного производства и не лишены возможности ознакомиться с материалами исполнительного производства вне процесса. Я 2 раза Я не давал за... предоставляю вам возможность высказаться. И назначаем судебное заседание на... У меня ходатайство есть, уважаемый суд. Разрешите? Я вам делаю замечание за нарушение порядка. Вы мне не даете ходатайство дать, уважаемый суд. Я оглашаю определение, вы не даете суду сказать слово. Хорошо, ладно, извиняюсь. Встаньте. Извиняюсь. Я оглашаю свое определение. Я не предлагаю вам сейчас выступать. Встаньте. Вы понимаете, о чем я говорю? Я просто оглашаю свое определение. Это мое слово. Я пока возможности выступить вам не предоставила. Я такую возможность вам предоставлю. Хорошо. Понимаете? Все понял. Я думаю, Почему уже вы все нарушаете закончил. порядок судебного заседания?
Я думаю, уже заканчивается. Почему вы нарушаете порядок судебных Всё, больше не неоднократно? буду. Присядьте. Мгм. Мы откладываемся на 24 января на 14:00. Ваша честь, у меня 24-го горсуд в 4:50. Я вас поняла. Тогда 23-го 15:30. Так, сейчас. Да. Возражений нет ни у кого на 23 января до 15:30. Нет, ну, я не суд, разрешите. У меня ходатайство было, не Я не дали. даю вам пока возможности его огласить. Хорошо. Значит, суд разъясняет, что на данную дату откладывается рассмотрение дела и разъясняет, что материалы дела завтра утром будут сданы в канцелярию, завтра среда, после обеда в среду либо в четверг с утра вы можете реализовать право на ознакомление с материалами дела. Ответчик и заинтересованное лицо. Встаньте. Разъяснение суда вам понятно? Я скоро могу ознакомиться. Завтра после обеда либо в четверг с утра в канцелярии Мгм. доступ свободный. Присядьте, слушаем. Ходатайство ИСА есть? У ответчика? Нет. У заинтересованного Есть. лица? Письменная? Письменно. Передайте сторонам для Да, ознакомления. это суду. Еще какие-то ходатайства у вас Нет, есть? все. Ходатайство от... Это вам? Да, это вам. Стороны. Вот. Это сторона. Так, сейчас. А, нет, вот она ваша. Дайте мне. Вот. Ответчик, естественно, готовы? Сейчас Сейчас, прочитаем. минуточку. Запрос на требования материалов уголовного производства, привод Романовой и Делягина и отложение Уважаемый суд, по поводу приводов, конечно, против. Я думаю, что люди государственные служащие прекрасно понимают, если они получат повестку из суда, они реализуют Но свою явка является обязанность. обязательной. Суд не признавал явку обязательной. Тем более. Признавали обязательно, уважаемый. А Аудиозапись по есть у меня. поводу исполнительного производства на усмотрение суда, по поводу отложений, как это выжидается? Ответчик. Материалы исполнительного производства были истребованы, были нами представлены в полном объеме в предыдущие судебные заседания. А явка Делягина и судебного пристава исполнителя им известно о своих правах, и это право они должны восприниматься. Спасибо. Суд отказывает в удовлетворении заявленного ходатайства, не установит основания, поскольку материалы исполнительного производства были представлены в адрес суда, а явка сторон, которые являются заинтересованными сторонами, это старший свидетельство исполнитель, они правильно свои права на свое усмотрение. Определение отдельного не выносилось. Заседание является закрытым. Разъясняется право на ознакомление с материалом дела, протоколом акта, протоколом права на замечание, описание. Так, сейчас подписчик подпишет. 23 подписывать, пожалуйста. Не смотрите на дату, там старый календарь висит. Не, мы бы все записали, это в понедельник. Да. Понедельник, 15. Я вас перебью.